Уважаемые слушатели, сегодня я постараюсь вам раскрыть ситуацию с дорожно-транспортной системой нашей республики. Наша республика имеет огромную площадь, и поэтому транспорт играет тут первостепенную роль в обеспечении завоза грузов, перевозки пассажиров, потому что расстояния довольно большие, и дорожная сеть, и другие пути сообщения играют очень и очень важную роль. Так, например, если сравнить с западной частью нашей страны, то там населенные пункты находятся буквально через несколько километров друг от друга, а у нас в Якутии они за сотни, а порой за тысячи километров. Так, например, если взять арктическую зону нашей республики, то завоз грузов обычно осуществляется летом через Северный морской путь, и это составляет около 2000, даже в некоторых случаях больше 2000 километров, если относительно Якутска, а зимой завозят, естественно, по зимникам в основном, но я дальше дам характеристику наших дорог, по которым завозятся грузы на Яну, Идигирку, Колыму, и ряд населенных пунктов, которые там находятся. Но и это тоже составляет тысячи километров. Поэтому транспорт – это основная движущая сила на развитие нашей экономики, нашей республики. Кроме того, сейчас уже центр тяжести развития производительных сил сдвигается на дальневосточный регион. И тут планируется разработка довольно больших направлений в области добычи полезных ископаемых, в области их переработки, по переработке леса и так далее. Поэтому необходимо, конечно, развивать дорожное хозяйство. Но я имею в виду не только автомобильные дороги, это и железнодорожный транспорт, это и транспорт, который сейчас начал входить в нашу жизнь, это техника, которая не требует определенных дорог, это вездеходная техника, амфибийная техника, и сейчас уже идет полемика, и вообще на уровне уже правительства рассматривается вопрос о привлечении для перевозок грузов и пассажиров это экранопланов. Но это довольно техника, я не сказал, что она новая. Это, как говорят у нас, всегда новое – это хорошо забытое старое. В 30-е годы экранопланы были очень развиты и приносили довольно большую пользу. В том числе они и работали и в военной промышленности, в Министерстве обороны, и работали по перевозке грузов и пассажиров. По известным причинам, тут война и так далее, этот вид транспорта забылся. Сейчас начинают осознавать, что там, где невозможно или просто дорого строить дороги, особенно автомобильные, то там надо рассматривать привлечение вот такой техники типа экранопланов. Они не требуют дорог, они требуют только небольшого какого-нибудь водного участка, где они могут приземляться и откуда могут взлетать. Больше ничего им не надо. В процессе перемещения, это отдельная вообще тема, но скажу, что они в том числе свои преимущества имеют в том, что высота их полета небольшая, от 3 до 3,5 метров, не более. И поэтому особых маршрутов не требует. Можно надводной поверхностью, можно над ровной любой поверхностью. Но главное, чтобы это была ровная поверхность. Если вернуться к экономике, развитию экономики через развитие транспортной системы, то я хочу сказать, что в современный период этому со стороны правительства республики, и федеральных органов одновременно
уделяется очень большое внимание в плане денежных вливаний. Так сейчас уже ежегодно выделяется на только строительство автомобильных дорог более 20 миллиардов рублей. Ну, основная сейчас цель, конечно, создать опорную сеть автомобильных дорог на основе федеральных автомобильных дорог. И она уже создается, это федеральная автомобильная дорога Лена, которая уже практически завершена и приведена, ну, там с небольшими еще перспективой окончательной доделки до нормативов, федеральных нормативов, которые, значит, регулируют уровень качества федеральных дорог. То есть это улучшенное твердое покрытие, асфальтированное или асфальтобетонное покрытие. И на самом деле дорога Лена является, ну, хорошим образцом дорог, которые должны быть у нас в республике. Я вот недавно проезжал по ней, ну, это просто удовольствие ехать, асфальт ровный, ну, просто широкое полотно, ну, просто удовольствие ехать. В 2008 году было сказано, что федеральная автомобильная дорога Колыма, она тоже является уже круглогодичной, но тут есть небольшой нюанс. Требуется для стопроцентного круглогодичного использования этой дороги два моста. Это через реку Лена в районе Якутска и через Алдан в районе Хандыги. Вот от Хандыги до Магадана она, конечно, круглогодичная, и по отзывам тех, кто часто пользуется этой дорогой, вполне удовлетворительная, и до нормативных уровней покрытия, качества, я думаю, дело дойдет через пару-тройку лет. Значит, тем более, насколько я помню, выделяется на реконструкцию и улучшение федеральных дорог более 17 миллиардов рублей ежегодно. Ну и третья федеральная автомобильная дорога, которая будет тоже опорной дорогой или опорной сетью автомобильных дорог, это автомобильная дорога Вилюй. Ну, к сожалению, она, значит, сейчас еще не введена в действие, но тем не менее она функционирует. И, ну, бывают, конечно, моменты, когда по погодным условиям по ней на определенный период прекращается движение, но самое главное, что по ней есть связь и довольно, ну, устойчивая в основном с Мирным. Это Якутск-Мирный, Ленск, это южные наши города, которые тоже являются, ну, как бы базовыми городами для нашей транспортной системы. Эта дорога сейчас активно тоже реконструируется и доводится до нормативных уровней. Вот эти три дороги, они взаимосвязаны, я бы сказал, очень удачно, на мой взгляд. Не знаю, как кому, но, на мой взгляд, эти дороги связаны с региональными дорогами. У нас 16 региональных дорог, у которых функция связывать районы друг с другом. И этих 16, собственно, ну, достаточно, с учетом того, что федеральные дороги проходят через многие улусы нашей республики, но и региональные, они тоже являются вспомогательной опорной сетью для всей дорожной сети. Ну, например, дорога Мирю, она связывает дорогу Амга с федеральной дорогой Колыма. Поэтому сейчас, в принципе, весь Мегино-Кангаласский улус, он имеет выход на федеральную дорогу Колыма и спокойно или приехать в Якутск, или в Магадан. То есть выход в Охотское море. Но это стратегического значения вообще, считаю, дорогу Колыма, потому что ее выход, ну, как бы обозначает связь с Азиатско-Тихоокеанским регионом.
Потому что Магадан у нас морской порт, который находится в Охотском море. И Охотское море через морской транспорт свяжет совсем рядом находящиеся, в принципе, страны Южной Кореи, Китай особенно, с которым у нас торговля развивается довольно неплохо. И Северная Корея, Япония тоже. С ними мы торгуем, в общем-то, уже давно. Еще активно это начало развиваться, я помню, в начале 90-х годов, когда появилась возможность свободной торговли, то особенно первая, насколько я помню, подключилась к этому, к международной торговле, это Япония. И мы завозили им лесоматериалы, лес, они нам поставляли тогда электронику, которая была необходима для нас, и она довольно качественная, и вообще их качество товаров довольно высокое. Поэтому я считаю, вот с того момента и началось развитие торгово-промышленного развития между вот Азиатско-Тихоокеанским регионом. Сейчас то же самое происходит, уже как бы, на мой взгляд, это второй этап пошел развития, причем тут еще, я считаю, одна из причин, что активизировалось это в связи с санкциями европейскими. И, конечно, это, я думаю, в этом плане нам это сыграло на руку. Вообще-то региональные дороги, они расположены в широтном направлении и в меридианном. Это хорошо тем, что, в принципе, не надо выбирать дорогу, например, если посчитать Якутск это центром, то не надо ехать в Якутск, потом из Якутска ехать по другой какой-то региональной дороге и так далее. Ну, например, есть дорога Кобяй, которая соединяет Горный Улус с Кобяйским Улусом, то есть выход на Сангары и так далее. Это вот широтный вариант региональных дорог. А меридианные – это в основном дороги, которые связывают центр наш республики с улусами арктическими. Это Яна, Индигирка, Колыма. И у нас есть ряд региональных дорог, которые уже действуют, но они, еще раз повторяю, они являются сезонными, к сожалению, пока. Но это если взять дорогу Анабар, то эта дорога ответвляется от федеральной дороги Вилюй и идет на север, ответвляется через Мирнинский район, через город Удачный и проходит через Ивенкийский национальный улус и дальше заканчивается в Анабарском улусе до поселка Юрын-Кая. Это поселок, который практически находится на берегу Северного Ледовитого океана. И, в принципе, можно обеспечивать уже в зимний период вот эти улусы через дорогу Анабар, обеспечивать вот Ивенкийский национальный улус и Анабарские национальные улусы в зимний период автомобильным транспортом, а в летний период можно завозить водным транспортом, морским транспортом, что и делается, а потом с перевалкой там потом можно автомобильным, значит, развозить по поселку. И также региональные дороги у нас существуют, это связывающие Индигир и Колыму. Одна доходит до Черского, другая доходит до Чукурдаха. И они, в принципе, играют большую роль в завозе грузов. К сожалению, вот я тогда вначале коснулся по нетрадиционным, можно так, как сейчас называют, видам транспорта, которые редко используются, то, например, Устьянский улус, он, в принципе, нуждается вот в таком транспорте. И там сейчас уже есть начало перевозок пассажиров и грузов, это вездеходной техникой. Почему такая ситуация слаживается? Да потому что там погодные условия, это я как пример Яну беру, значит, погодные условия, особенно вот ноябрь, декабрь,
там часто бывает пурга, которая не дает пробить и подготовить зимники. То есть практически техника работает круглые сутки, а в итоге все равно пурга не дает завозить туда ни грамма груза. И такие ситуации, они складывались и вот в прошлом году, и позапрошлом году. До казачьего не могли довести продукты и так далее. Поэтому вот как раз вездеходная техника, вот это бы способствовало, потому что ей, в принципе, дорога не нужна, и хотя бы минимальный запас необходимых продуктов там и нефтепродуктов были бы завезены, чтобы жители этих улусов не бедствовали и не экономили там на хлебе и так далее. Поэтому, я думаю, развитие, если получит дальше эта техника, и сейчас многие производители, вот приезжали сюда, у нас была конференция на эту тему по вездеходной технике, они привозили свои проекты, причем очень интересные и очень мощные машины получаются, которые, несмотря на большую глубину снега у нас, они справляются с ним. И сейчас проводится у нас на базе республики испытания вот такой вездеходной техники. Результаты покажут, и я думаю, лучшие образцы будут правительством закуплены и будут использоваться вот как раз в этих труднодоступных районах, где часто бывает бездорожье. Значит, кроме того, у нас развивается сейчас и железнодорожный транспорт. Железнодорожный транспорт вот уже дошел до Якутска, точнее до Нижнего Бестяха, и он дал толчок к тому, чтобы у нас логистическая схема завоза грузов практически поменялась. Если раньше мы завозили грузы через порт Осетрова по железной дороге до порта Осетрова, оттуда водным транспортом, это, в общем-то, я не скажу, что это сильно дорого было, но это очень было долго. Сейчас, когда железная дорога сюда пришла в Бестях, то взять, для сравнения, завоз грузов в Арктику водным транспортом сократился, если только брать водный путь, на 2000 километров. На 2000. Потому что из порта Осетрова до Якутска 2 с небольшим тысяч километров, и до Тикси 1700 километров. Это уже практически почти 4000 километров. Сейчас до Тикси 1700, там на Яну и Дигирку, я сейчас не помню расстояние, но по сравнению с этими расстояниями, конечно, там меньше расстояние. Там до Яны, по-моему, 300 километров и так далее. Вот. И сократив этот путь на 2000 километров, естественно, флот сможет завозить и может завозить больше груза, чем вот по такой схеме, которая была раньше. И, в принципе, сейчас железная дорога выходит на проектные работы, на проектный уровень. Она должна в этом году, насколько я знаю, сдаться в постоянную эксплуатацию. Сейчас по временной схеме она работает, но тем не менее грузопоток постоянно растет. Он растет, и это для бизнеса, для нашей экономики это хорошо. Значит, рост грузоперевозок, он показывает, что экономика, в экономике нет спада, а наоборот идет рост. Чем больше грузов заводится, значит, тем больше предприятия работают, и тем больше спрос на потребление продукции этих предприятий. Что касается пассажирских перевозок железнодорожным транспортом, то они тоже должны начаться в этом году. И, в принципе, те, кто, может, по каким-то причинам не может летать самолетами или дешевле проезд свой сделать хотит, то он будет ездить с Нижнего Бестяха до любой точки нашей страны. Это тоже прорыв в пассажироперевозках, потому что альтернатива появляется авиационному транспорту. Авиационный транспорт – это у нас как бы монополист, был и сейчас есть, в принципе,
если брать по улусам местные перевозки. И поэтому, я думаю, и цены на билеты тоже, с одной стороны, довольно высокие. Но я не думаю, что сильно завышает, просто себестоимость, видимо, высокая, потому что все это контролирует правительство через Госкомцен, тарифы утверждает и так далее. Но если коснулись воздушного транспорта, то воздушный транспорт играет тоже значительную роль в нашей транспортной системе, особенно в тех районах, где нету никаких вообще дорог. Это особенно касается оказания помощи населению, например, медицинской помощи или еще какой-то помощи. Тут должны спецслужбы в любом случае туда попадать. И тут, конечно, задействована у нас вертолетная техника и, как говорят, санавиация. И вот тут в данном моменте авиационный транспорт не имеет никакой альтернативы, пока, в принципе, там не появится другой какой-то вид транспорта. Но если опять говорить про дороги, то на север дороги, как бы их доводить до уровня федеральных, в принципе, если там грузопоток будет маленький, то, на мой взгляд, нецелесообразно, потому что километр дороги построить стоит очень дорого, особенно в наших условиях. Поэтому вот тут надо, конечно, найти такую серединку золотую, чтобы груз в денежном варианте сильно не ложился на плечи населения. Ну и, конечно, те перевозчики, которые будут работать на этих линиях, они не работали себе в убыток. В этом плане можно привести пример водный транспорт. Вот если взять лет 15-20 назад, то водный транспорт, в принципе, охватывал вверх по линии до Ленска линии и охватывал до Жиганска линии, до Тикси, и весь Алдан. То сейчас, в принципе, маршруты резко сократились, и сейчас, в принципе, работают только маршруты до Алекминска и до Жиганска. Там внутри улусные есть перевозки на уровне таких судов, которые малой вместимости и так далее, на уровне даже лодок работают. Паромы работают и так далее. Но такого разнообразия маршрутов сейчас водным транспортом сейчас нет, не существует. И одна из главных причин – это убыточность перевозок. То есть затраты, особенно на топливо, довольно большие, они составляют примерно в себестоимости до 60%. И поэтому, конечно, билеты очень дорогие, но наши республиканские власти и местные власти, муниципальные, они, в принципе, нашли выход. Сейчас особенно такие социально значимые маршруты начинают датировать. Модели разные. Это или возмещение части компенсации за проезд самим жителям каждому, или возмещение компенсации за перевозки это перевозчику. Это как кто договорится, но результат один, что в принципе население как бы стало меньше тратить денег, но это не самое важное. Важное самое то, что с уменьшением стоимости билетов за счет субсидий увеличилась степень подвижности населения. То есть количество перевозимых пассажиров постоянно увеличивается. И это значимо, потому что если взять транспортную стратегию России, то это один из основных индикаторов повышения степени подвижности населения и доступности населенных пунктов. И у нас в республике выработана тоже стратегия социально-экономического развития Республики Саха-Якутия до 2030 года с перспективой
до 2050 года в том же плане. Индикаторы те же самые. И поэтому, ну, там, конечно, в первую очередь это строительство автомобильных дорог, это, значит, вот увеличение подвижности населения за счет улучшения покрытия качества дорог. С твердым покрытием должно быть больше дорог. Значит, в стратегии даже обозначен проект продолжения железной дороги до Магадана. Это, в общем-то, для населения это хорошо, конечно, но это, на мой взгляд, даже, в принципе, проект этот стратегического значения. Я уже говорил, с выходом на торговлю с другими государствами, потому что, согласно той же стратегии Республики Саха-Якутия, у нас будут развиваться производительные силы, особенно в восточной зоне нашей республики. Это на базе Тампонского улуса, Усмайского улуса и Аймякунского улуса. Там, значит, имеются залежи уже разведанные руды, редкоземельных материалов ископаемых и так далее. И на базе Тампонского улуса и Усмайского, в принципе, планируется, как сейчас модно говорить, кластер создания производства по переработке леса, глубокой переработки. Что значит? Это значит, на выходе будет изделия определенные. Изделия – это не пиломатериал, не круглый лес, а это изделия, которые стоят гораздо дороже, и, в принципе, это дает наибольшие прибыли и так далее. То есть это больше будет развивать экономику. Ну, добыча угля, она тоже играет большую роль. Я думаю, что со временем сейчас эти страны, особенно Китай, присматриваются к нам. Я знаю, что несколько лет назад даже был подписан протокол намерений по торговле зырянским углем. Зырянский уголь, он очень хороший уголь, и тогда я, могу ошибиться, но, по-моему, была договоренность даже на поставку в Китае около 70 тысяч тонн угля зырянского. Но потом по каким-то причинам это и было, в общем-то, не осуществилось. Но я думаю, это все равно вернется. Этот вопрос снова возникнет, и, в принципе, появятся новые маршруты, новые, процессы торговли, внешней торговли. И как раз вот эта система дорог и опорная сеть путей сообщения, она как раз пригодится. Но вообще, если взять, в принципе, раз затронули Китай, то, в принципе, Якутия может стать, в определенной мере транзитом для торговых отношений всей нашей страны. И есть даже проекты, уже я смотрел, там, по-моему, километров 70 сделали дороги в Чукотском автономном округе в сторону дороги Колыма. То есть она должна со временем связать дорогу Колыма, и тогда у нас будет выход на север Чукотки, а там неизвестно, что еще дальше будет, какие проекты возникнут. В принципе, там и Америка недалеко и так далее. Но это, конечно, в будущем. Ну а реально сейчас у нас транспортная система развивается, и это вселяет большие надежды на то, что наша республика будет развиваться все быстрее и займет достойное место среди регионов. Она и сейчас занимает достойное место, но я думаю, еще достойнее место она займет среди регионов, которые имеют промышленный потенциал.